чай и кофе, которые у нас с вами являются достаточно такими продуктами обезвоживающими, да, как бы это ни казалось как бы странно, тем более в больших количествах. Ну, кофе, когда болеешь, понятно. А чай? Чай, опять же, у нас с вами в том же самом чае достаточно большое количество кофеина. Но если вы чай просто сам по себе, вот, допустим, заварили пуэр или прям крепкий-крепкий чай, вы же тоже будете чувствовать прям першение в горле. Ну, он как будто бы сушит. Вот, горло, да, вот то есть такое он на ощущение. самом деле такой же самый эффект производит и может вызывать определенный кашель.